Всем привет! Да, Минушка? Привет. Всем привет! Сегодня мы вчера ходили в магазин, несмотря на коронавирус. Ну, мы не ходили в магазин, нам пришла посылочка, мы уже все распаковали, но решили вам показать, что же у нас там будет. И, кстати, кто не смотрел предыдущее видео, мы разыгрываем вот такого котенка, который сидит вот в такой переноске. Вот, смотрите, такой серенький котеночек. Мы его тоже заказали с Алиэкспресс. Вот. Мы с ним даже не играли, потому что у Ламинки есть свой такой, зачем нам нужен этот. И вот, и правила всего лишь таковы, простые. Нужно просто поставить лайк этому и тому видео, и просто подписаться на канал, и мы уже выберем победителей. Так что это будет делать очень легко. А сегодня вы узнаете, что же мы купили. Вот такой портфельчик. Сначала покажи мне, Аминушка, портфельчик. Вот такой портфель. Вот такой красивенький портфельчик, красненький. Он у нас переливается, как чешуя, да, Аминушка? Сюда мы повесили такой чехол. Это не чехол, а брелочек. Давай, доставай потихоньку, что там еще внутри есть. Давай. Она не видела, я сама распаковала. Первое, то, что мы там видим, это вот такой пушистый блокнотик. Такой очень мягенький в линию. Сейчас я вам покажу. Вот, оторвано уже. Ладно. Вот такой в линию. Дальше. Дальше есть вот такой фербик. Что-то у него там эти кнопочки есть, но он не включается. То есть брак какой-то попался, но он очень хорошенький. Я не понимаю, для чего он нужен просто, но мама просто заказала для Минушки, я не знаю. Вот это мы тоже заказали ночник. Он тоже очень прикольный. Он включается при помощи вот сейчас. Он включается именно вот так. И вот он тоже загорелся. Дальше мы вот ходили в Макдональдс. И вот, то есть, получается, вот такая игра. Тут у нас имеется вот такая игра. Вот. Тут, получается, стреляешь на шарик, и этот зайчик должен отталкивать этот шарик ножками. Понятно? Такой футбольный. Дальше такая сумочка. Тоже заказана из Алиэкспресс. Тоже вот такая вот. Вся она такая спереди. Так вот, очень красивая летняя сумочка. В ней можно положить всякие мелкие игрушки, например, вот такие вот, наподобие таких. Ну и сам такой портфельчик у нас красненький, как я видела. Сзади очень бахдатый такой, очень бахдатый. Очень хороший портфель. Все это нам вышло до 600 рублей. То есть не очень... не 600. 1000 рублей всего лишь вышло. И вот такой вот еще есть фербик. Он тоже другой, смотрите, у него то же самая проблема. Я только что его нашла дома у нас. Оказывается, мы его тоже заказывали вместе вот с этим. Но пришел он раньше, вот этот фербик пришел раньше. То есть у нас давно лежит. Ну, откуда он? Ушки все это гнется, тоже очень красивый, очень красивый. Тоже, да, очень нравятся такие игрушки. Ну, еще раз повторяю, кто хочет выиграть этот красивую игрушечку, нужно будет вам участвовать, то есть обязательно. Пока что у нас нет подписчиков, потому что, я не знаю, если начнутся первые подписчики, первые лайки, то мы уже скажем вам, куда отправлять ваши такие email, там, gmail, всякие там электронные почты, чтобы смогли с вами связаться. Да, Минушка? Да. Ой, у нас тут котенок залез. Смотрите, такой хорошенький. Вот. Так что вообще... Слезай. Кстати, переходите по ссылке в описании на канал нашей подруги. То есть не подруги, а нашей сестры. Тоже переходите. Канал называется Леди Камила. На нем сейчас 6 подписчиков и 2 видео. Так что обязательно переходите по ссылке. Всем пока! Пока-пока!